Еще одна разновидность электростатического двигателя представляет собой своеобразный вентилятор, у которого в бок выходят острия, и они одновременно немного направлены кверху под углом. Показываю крупным планом. Сверху наклеены бумажкой, чтобы при вращении он дополнительно создавал поток ветра. Но несмотря на это, максимальный поток ветра все равно проявляется именно между вот этими остриями и фольгой. Сейчас я его включу, посмотрим, как он работает. То есть здесь получается двойной ветер. Одновременно за счет ионизации, которая выходит из этого промежутка, ну и за счет движения самих лопастей, как от обычного вентилятора. Спасибо за внимание.